Добрый день, дорогие друзья, вы на телеканале Итон ТВ, программа «Тема дня», меня зовут Александр Вальдман. Чудесное освобождение Наамы из Сахары, из кремлевских застенков до сих пор остается в центре внимания израильских средств массовой информации. И вот в связи с этим 12-й канал израильского телевидения привел более чем интересную статистику. На 1 января 2020 года под арестом или в тюрьмах за рубежом, оказывается, находится 628 израильтян, в том числе 66 в России. Однако, в отличие от Наамы, подавляющее большинство случаев неизвестно широкой общественности, об этих людях ничего не пишут, и никто их освобождением практически не занимается. А с нами на связи один из лучших израильских журналистов, Макс Лурье. Макс, рад тебя приветствовать, добрый день. Добрый день. Добрый день. Макс, комментируя эту статистику, журналисты 12-го телеканала, на мой взгляд, достаточно горько пошутили, что, дескать, для освобождения всех 628 израильтян из мест заключения потребуется 628 избирательных кампаний. На твой взгляд, какова доля шутки в их шутке? Совершенно понятно, что шутка злая и шутка актуальная, потому что обращает на себя внимание сам тайминг проведения этой сделки. А сегодня уже можно сказать с достаточной долей определенности, что это было не просто освобождение Наамы Сахар и не просто добрая воля Владимира Путина и российских властей, а именно сделка обменная. Только в данном случае, скажем, в отличие от других сделок, которые мы осуществляли, были переданы, не террористы какие-нибудь, не какие-нибудь люди, отбывающие наказание, а объекты недвижимости и некоторые другие, в кавычках, ништяки, которые... помощь в передаче недвижимости. Которые получила Россия. Разумеется, что осуществление этой сделки в канун предвыборной кампании, а также явление, Нетаньяху в Москву самолично за Наамой Сахар и те почести, которые были оказаны Путину во время визита в Иерусалим, вообще создавалось впечатление, что о Холокосте забыли, и все только, бегают вокруг Путина и говорят только о Нааме и Сахар. Все это, естественно, было не случайно, и все это совершенно естественно совпало с избирательной кампанией, выгоды, дивиденды из которой, по идее, должен извлечь Нетаньяху. Поэтому тут, наверное, вообще не шутка вовсе, а просто констатация факта. К сожалению, не самого приятного, но, видимо, факта. Макс, про историю Наамы, в общем, всем все известно, а ты, в частности, на портале Вестей привел интересный абсолютно факт. Оказывается, в Тбилиси был задержан в аэропорту и затем осужден израильтянин Моше бен Давид. Он имел при себе таблетки от кашля и температуры, в которых содержалось запрещенное, оказывается, для ввоза в Грузию, запрещенный кодеин. Так это называется. Он получил 8 лет, 2 года уже отсидел. И никто практически не занимается его делом. Абсолютно абсурдным, не менее абсурдным, чем осуждение Наамы и Сахар за 9,5 грамм гашиша на 7,5 лет. Где Руби Ривлин, президент страны, где Беньямин Нетаньяху, премьер-министр, где главный раввин Израиля, которые все вписались за Нааму и Сахар, где они все? Моше бен Давид – это человек другого сорта? Совершенно понятно, что Грузия это не Россия, и Грузия не сидит на границе в Израиле, как это делают российские войска в Сирии, например. И поэтому, естественно, политический аспект этой истории совершенно ужасный, совершенно правильно было отмечено, и совершенно дикой, и не более, и не менее, абсурдной, чем дело Наамы и Сахар. Все это приводит к тому, что просто бен Давид оказался за скобками всех политических
решений, всех политических действий и продолжает оставаться там, где он отбывает заключение. В принципе, он сидит меньше 2 лет, просто со времени его задержания прошло 2 лет. Осужден он был чуть позже, но это не в этом дело. Человек получил тоже 8 лет за лекарство, которое выписывается в Израиле по рецепту, которое рекомендовано израильским Минздравом и которое считается совершенно легальным в Израиле. Другой вопрос, что этот препарат противоречит, наверное, как, по крайней мере, давали понять, правилам таможенным Грузии, и они его, так сказать, воспринимают как наркотический. Но, наверное, при дипломатическом урегулировании можно было довести до сведения грузинской стороны, что никакого намерения в контрабанде, за которого его Бен-Давида осудили, уж точно речи не идет. И поэтому, на самом деле, таких историй еще немало. В том, что сегодня выясняется, есть истории не менее дикие, которые происходили и в Украине, и в Латинской Америке, и в Таиланде. Вот, например, взять историю израильского гражданина, который, вот сейчас не припомню на память его фамилию, который получил 4 года в Таиланде за то, что он руководил без лицензии израильской клиникой. А эта клиника, на самом деле, это было отделение, так сказать, которое оказывало первую медицинскую помощь израильтянам, попавшим в беду в Таиланде. А в Таиланд, как известно, израильтян едут очень и очень много. И человек получил 4 года и продолжает сидеть. И никаких действий в его отношении не принимается. Хотя, на самом деле, в данном случае за него, так сказать, вписывался Рувен Ривлин, он направил письмо там королю, было такое обращение из Министерства юстиции, но тем не менее официального обращения от правительства Израиля и лично, там, сказать, премьер-министра Биньямина Нетаньяху не последовало. Несмотря на то, что отношения с монархом у него достаточно теплые, но, по крайней мере, может быть, не такие теплые, как с Путиным, но достаточные для того, чтобы можно было решить каким-то образом эту проблему. И таких примеров, я еще повторяю, можно приводить много и много, но вопрос в другом. Вопрос в том, насколько все это соответствует политическим интересам и, может быть, сиюминутным ожиданиям определенного круга политиков. Макс, в своей публикации на эту тему на сайте Вестей ты приводишь мнение известного израильского адвоката, я не буду называть его имя, чтобы не думали, что мы делаем ему рекламу, который утверждает, я цитирую, что в деле Наамы Иссахар впервые было нарушено железное правило МИД Израиля, ни при каких условиях не вмешиваться в судопроизводство в зарубежных странах. Тогда сразу возникает вопрос, чем принципиально дело Наама отличалось от подобных дел израильтян в других странах? Ну, так или иначе, косвенно мы уже коснулись этого вопроса, потому что... Вопрос в том, почему выбрали именно Нааму для решения проблемы. Россия? Слишком много интересов там совпало и переплелось. Во-первых, не надо забывать еще и гражданка Соединенных Штатов Америки, что для российской стороны тоже, наверное, немаловажный аспект, учитывая уровень их отношений. Но американцы, кстати, ни слова не сказали в ее пользу. Не сказали, вообще не вписались ни словом. Помимо этого, наверное, Нетаньяху удобнее работать с Путиным. И еще есть один очень важный момент. Если вы внимательно слушали интервью Яфы Иссахар, мамы Наамы, после освобождения ее дочери, она сказала там одну очень важную фразу. И я сейчас попробую воспроизвести это по памяти. Звучала она примерно так. Моя дочь вышла на свободу благодаря Нетаньяху, Путину и моим личным связям. Она не стала расшифровывать,
что это за личные связи, в прессе высказывались по этому поводу догадки, включая то, что некий родственник нам и там работает под Нетаньягу, лично там говорили, что лично водителем, еще как-то. Это факты не проверены, я не могу сказать, просто были такие упоминания. Но вполне вероятно, что вот эти личные связи и помогли поставить вопрос дела Наамы Исахар в повестку дня израильской политики, и средства массовой информации воспроизвели такой шум, против которого очень сложно было устоять. Ведь обратите внимание, что к делу подключилось правительство и МИД, и более, так сказать, высокие инстанции только тогда, когда дело уже было раскручено в прессе. А пресса сопровождала ее. То есть, если девушка была арестована в апреле, а процесс начался спустя там 4 месяца, то вот именно на 4-й месяц и начался весь этот тарарам в прессе. А дальше он развивался, и в какой-то момент подключился уже лично Нетаньягу и дальнейшие инстанции. Что касается вмешательства, то да, это на самом деле было странно, почему вписались именно за эту девушку, и еще на том процессе, когда выносился приговор, когда начались вот эти контакты, еще до того, как было оглашено постановление суда, а были только приводы и так далее. На самом деле странно, потому что никогда раньше по уголовным делам, я подчеркиваю именно этот факт, что государство не входило, так сказать, вот столь активно в контакты с зарубежной страной. Надо понимать еще, и это очень важно, что между делом об освобождении человека, осужденного по уголовным делам, и сделками по возвращению пленных или тех военнослужащих, которые оказались в заключении за рубежом, это совершенно разные позиции. И если Израиль говорит, что мы не бросаем своих, там, скажем... Да, совершенно верно. То прежде всего подразумевается именно то, что мы не оставляем своих военнослужащих на поле боя, там, в плену и так далее. По крайней мере, ранее вот так позиция не ставилась однозначно, что мы вытаскиваем всех тех, кто попал, скажем, в места лишения свободы по каким-то уголовным делам. Были, естественно, такие примеры. Была Азам, была там девушка, которая попала там за какие-то патроны и так далее. Это все был, кстати, блогер этот Лапшин, Да. Но это решалось совершенно на других уровнях и на другого уровня контактах, именно в рамках шагов доброй воли. Но никогда не было вот именно обменных сделок, связанных вот с людьми, которые получили наказание по уголовным делам. И в этом плане, конечно, произошло нечто неординарное. Макс, а насколько вот ты упомянул наших военнослужащих, которых всегда не оставляют на поле боя или в плену, пытаются вызволить, насколько актуально действительно сравнение Наамы Исахар с Гиладом Шалитом или с Тененбаумом? Напомню, Шалит спящий солдат, из-за которого погибло несколько израильских военнослужащих, который 5 лет пробыл в руках у Хамаса в секторе Газы, а Тененбаум неудачно торговал наркотиками с Хизбаллой в Ливане. Ну, что можно сказать, прямолинейная параллель, конечно, не актуальна. Но ведь вопрос идет не о параллели и не о сравнении самих дел, а о том, в
каких обстоятельствах все трое оказались, ну, скажем, в бедственном положении. Ведь, с одной стороны, тот же Шалит, как ты уже сказал, заснул на посту, Тененбаум решил подзаработать на наркотиках, а Наама по своей глупости везла наркотики в своей там дорожной сумке. И хотя некоторые опровергают этот факт, то, что говорят, что ей там могли наркотики подбросить, что у нее там не было никаких намерений, и опровергая, пытаясь опровергнуть, но на самом деле факт того, что наркотики находились в сумке, не опровергнут никем. Не израильской стороной, а уж тем более не российской. И поэтому в этой связи просто хочется подчеркнуть, что вот эта вот глупость человеческая или какие-то человеческие пороки даже, наверное, так даже точнее сказать, они просто приводят вот к таким делам, за которые приходится краснеть иногда просто всему государству. И все бы, наверное, было бы хорошо в деле Наамы и Сахара, если бы вот не это самое обстоятельство, потому что... Не это глупость. Это глупость, да, и сама эта глупость, которая выразилась в попытке провоза наркотиков, понятно, ни контрабанда никакой ни разу, и понятно, что приговор, который был вынесен ей российским судом, тоже достаточно сомнительный настолько, что этот приговор смогли отменить после одной фразы Путина, сказанной «мамы Наамы, все будет хорошо». Ну, вы понимаете, три суда подтверждают, одно слово все опровергает. Поэтому мы говорим лишь только о том, что насколько надо быть, наверное, осторожным и насколько, может быть, вдумчивым, предпринимая вот такие вот попытки, которые могут оказаться проблемой для целого государства, и ради которых приходится иногда совершать какие-то действия, которые, как отмечали некоторые юристы, идут в противоречие с интересами всего государства Израиля. Макс, и последний вопрос. Ряд израильских СМИ опубликовали информацию, согласно которой, несмотря на сказочное освобождение принцессы на Гашишинке, как ты ее называешь, Нааму Исахар, я имею в виду, она и ее семья собираются якобы голосовать за Кахоль-Лаван, за партию Кахоль-Лаван. Дело в том, что когда ее забирали из аэропорта, обнаружили на машине родственников Наамы Исахар рядом с наклейками «Свободу Нааме» еще и стикеры партии Кахоль-Лаван, агитационный стикер, Израиль в первую очередь. Скажи, пожалуйста, это и есть так называемая черная неблагодарность? Я не имею в виду российское значение этого вопроса. Не, ну, это, конечно, все инсценуации и манипуляции, с помощью которых хотят перевести вот это вот дело, вот это вот международный, так сказать, резонанс этого дела в внутриполитическую, на внутренний политический вектор и дать, скажем, дивиденды той или иной партии по этому вопросу. На самом деле, какая разница, за кого будет голосовать Наама Исахар и ее родственники? Кто они вообще такие на самом деле? Это чтобы на них обращать внимание, за кого они будут голосовать. Они можно снять шляпу перед Яфой Исахар, которая сделала все, чтобы вытащить свою дочь из российской тюрьмы, но если бы она, например, баллотировалась в Наамат, там, в женскую организацию, то, наверное, ее бы мнение было интересно. А что касается ее позиции по поводу того, за кого она будет голосовать, пусть это, так сказать, мы оставим это для прессы, которая очень любит одного небезызвестного кандидата в премьер-министры и возглавляемую партию. Видимо, кому-то очень захотелось поймать трэмп, как говорят в Израиле, и на этом.
Ну, хорошо, что партия Аллея Ярок не ловит темп на этом деле. Кстати, было бы неплохо. Да, да, это партия, которая выступает за легализацию наркотиков. Спасибо, спасибо, Макс. Всего самого доброго. До новых встреч. Спасибо. Спасибо вам, друзья, что были с нами. Всего доброго. До новых встреч.